Люди кровь проливают в боях, сколько тысяч за сутки умрет, чье запах добычи вблизи рыщут волки всю ночь напролет. Разгораются волчьи глаза, сколько мяса людей и коней. Вот одной перестрелки цена, вот ночной урожай батарей. Волчьи стаи вожак матерый, предвкушением пира хмелен, так и замер, его пригвоздил чуть не рядом раздавшийся стон. То к березе припав головой, бредил раненый, болью томим, и береза качалась над ним, словно мать убивалась над ним. Старый волк постоял над бойцом, осмотрел и обнюхал его, для чего-то в глаза заглянул, но не сделал ему ничего. А на утро и люди пришли, видит раненый, дышит чуть-чуть, а надежда-то все-таки есть эту искорку жизни раздуть. Люди в тело загнали сперва раскаленные шампала, а потом на березе в петле эта слабая жизнь умерла. Люди кровь проливают в боях, сколько тысяч за сутки умрет, чуя запах добычи, вблизи рыщут волки всю ночь напролет. Что там волки, ужасней и злей, стаи хищных, двуногих